Приправка на 42% меньше цукру. Кетчуп больше не десерт. Текайте, Там будут Там... Там... И мы тикаем, Варим, я снимаете, поехали. Да походу до бензина дошло. 20 серпня, пане Романе, давайте зразу скажемо нашим глядачам. Хай ставлять лайки, підписуються, коментують прекрасні от загоряння. Бачимо потужні. Я так думаю, пане Романе, що МНСники Російської Федерації також вас дивляться. Вони також перелякалися, що мало горять резервуари в Ростові Пралітарськ. Цей ударки був три дні тому. Лише два резервуари горіли. Ви про них згадували. зараз. На дану мить на ранок 20 серпня горять 11 резервуарів, задіяно пів тисячі МНСників, 130 одиниць техніки і далі не можуть ліквідувати цю пожежу. Да, это не пожарники сами. Это, скорее всего, хозяева нефтеперерабатывающих заводов послушали нас, нашу критику по работе по бочкам и подплатили пожарникам, чтобы они не водой тушили, или вернее, не пеной тушили, а бензином. И вот уже сжигают остатки этой, этой нефтебазы. Ну, треть нефтебазы, это точно уже выгорело, может, сейчас еще и больше Выгорит. Потому э, таким способом хозяева своих НПЗ э, обезопа пытаются обезопасить от ударов наших беспилотников, показывая, что и э, бейте по базам, то есть не трогайте НПЗ, по базам хорошо горит. Ну, это в качестве, конечно, э, шутки, сарказма, но тем не менее. Где-то где так это сейчас выглядит. Горит действительно нормально, то есть вы вынесла как минимум, этот пожар вынес, как минимум, треть хранилища этой нефтебазы. Ну, а если реально, то заполнить один НПЗ, эту треть хранилища заполнит за один час, по большому счету. Потому, естественно, если и бить, то бить надо основное, это, это нефтеперерабатывающие заводы. А вот если уже некуда будет девать беспилотников, вот некуда будет девать беспилотников, тогда можно бить и в том числе по нефтебазам, и по этим... Бочкам з дізелем і стопівом, пане Романо. Ну і звичайно ж, давайте більше говорити і про Курський напрямок. Брянський до речі, напрямок, і буде згадувати обов'язково схід, тому що ситуація ту ж дуже непроста. По Брянській області нагадаю нашим глядачам, що коли розпочалася операція в Курську, Владимир Путін, диктатор Росії, вів Контртерористичну операцію в трьох областях: це є Брянська, це є Курська і Білгурська. Наразі до вчорашнього ранку в Брянській області нічого не відбувалося. Хоча Путін попереджав губернатора, що не розслабляється в в Брянській області. Так воно і трапилось. Пане Романе, вчора атакували безпілотники на Десні міст. А міст довжелезний через десну йде в районі на самому пункту. Біла Березка. Наразі що відомо: відео немає і влучань наразі потужних немає, але так розумію, пристрілює. И в целом Брянская область, Десна и Мисс через Десну. Для чего это, якам это? Та же самая картина, как и с Сеймом. То есть здесь можно Десну использовать в качестве оборонного рубежа. Ну, естественно, уничтожив, пристрелявшись сначала, а потом уничтожив мосты через Десну. То есть скорее всего операция будет расширяться, если россияне ее не остановят. Еще раз повторюсь, у них есть этот механизм. Если они сейчас полсотни тысяч резерва выведут с востока, с Донбасса и перебросят на север, то, естественно, остановят наши движения. Тут без вариантов. Но пока они этого не делают. Пока Путин объявил, правда, не контртеррористическую операцию, он ее обозвал контртеррористическая ситуация. У него даже проблемы с обозначениями. У него ситуация это до сих пор. А на эту ситуацию он пока никак не, не реагирует. То есть войсковой операции не проводится уже вторую неделю, ну, россиянами. То, что они там собирают, это не войсковая операция, это как раз ситуация, э, в, ее можно так и обозвать. А вот Десна, один из, Десна, во-первых, больше Сейма, э, то есть Десну можно реально использовать как серьезный рубеж обороны, а там дальше посмотреть по карте, как она идет, и, в принципе, будет понятно, дальнейшее наше движение за Десной, если, допустим, брать не только левый берег, а еще и правый берег, за Десной, кстати, от этой точки, от этого моста где-то полсотни километров до Унечи, до станции, о которой мы несколько раз с вами говорили, нефтепровод Дружба, который, который идет через Унечу, рядом с Унечи, там село Высокое в районе села Высокого стоит это ЛПДС диспетчерская станция, которая перекачивает и контролирует э, проход нефти, э, а дальше идет три трубы: на уст ну, на уст под Питер э, через дальше через Беларусь на э, Прибалтику и третья труба идет в Беларусь в Мозырь, в Мозыре перерабатывается очень большое количество нефти, а еще и дальше нефтепровод Дружба идет на Польшу, на Германию и дальше через Украину на Венгрию и Словакию. То есть вот это унеча, это один из таких основных, можно сказать, таких центральных пунктов, которые надо взять под контроль. Либо напрямую, либо под оперативный контроль, то есть артиллерии, либо авиацией, ракетами. Но это или беспилотниками, туда беспилотники дойдут, да, дальность небольшая. То есть движение в эту сторону, по крайней мере, началось и в принципе если это получится, то у нас будет очень серьезный механизм, э, во-первых, воздействия на российскую экономику, потому что она там получает за эту нефть, за газ мало получает, за нефть получает там, в 10 раз больше э, валюты, а тем более она идет э, на Европу. И, естественно, влияние на ту Беларусь, Лукашенко там будет на полуприседе ходить, э, бояться ветра со стороны Украины, понимая, что мы можем просто перекрыть ему эту трубу или перекрыть ее действительно надо, ну, в зависимости от того, от той ситуации, которая сложится при контроле у нечего. Ми зараз згадаємо ще про масштаби і перспективи того, що відбувається на північ від нашої країни, але безпосередньо по Курській області і по Курській операції. В першу чергу вже нанесено на мапу Діпстейт просування сил оборони від Суджі по трасі на Курськ. Ось бачимо, є суттєве просування, це є Мартинівка, населений пункт, розширюють наші. Сили оборони свої, е, свій контроль. Далі е, ну, борки були під силами оборони, але сіра зона збільшилась. І що цікаво, от я нагадаю про річку е, Сейм, про яку ми з вами згадували, і три дні е, кожного дня били мости. Якби було там більше мостів, я думаю, тобі і сьогодні теж би вдарили. От, власне, що зараз відомо, От я промалюю на Рильськ. Сіра зона збільшилася е, на берегу е, Сейму, і, відповідно, тут. Е, Коріньве також фактично вже не контролюють росіяни. І з'явилися також понтонні переправи, які росіяни так і ставлять в районі Глушкове і Званне. Це два населених пункти, де були два перших мости. От є кадри, як виглядала ця понтонна переправа, а також вже і наслідки. Також супутникові, начебто, дим йде, і цієї понтонної переправи вже немає. Ось ми зараз глянемо. От бачимо, є ця понтонна переправа, і її вже немає. Е, наскільки пане Романе хотіло запитатися понтонними переправами, можна перекидати техніку, живу силу, і хочу нагадати нашим глядачам, що цією операцією керує генерал Лапін, той, який ставив понтонні переправи в Луганській області Білогорівці півтора роки тому, і де він втратив 80 одиниць техніки. Вот понтон, любой понтон, через него можно в одну сторону перебрасывать технику. Любую где-то, ну, советские понтоны, они выдерживают 40 тонн. То есть, в принципе, основные советские танки, они выдержат. 60 тонн они не выдерживают, допустим, те же Абрамсы, они не выдержат, не выдержат эти понтоны советские, которые у россиян есть. Ну, 40 тонн, да, действительно, могут через себя пропустить, но скорость прохода по понтонной переправе, но она в разы на порядок меньше, чем, допустим, по мосту. Потому мосты, когда уничтожаются, понтоны используются в качестве аварийной системы переброски. Еще раз повторюсь, в одну или в другую сторону. Чем хороша в этом смысле для любого противника понтонная переправа? Собирается очень большое количество техники с одной и с другой стороны. То есть, и как и потерял Лапин тогда под Белогоровкой, та же самая картина. То есть, они собирались перед понтоном, потому что пропуск понтона медленный, собирается большое количество техники, по, не, по нему прилетает артиллерия, авиация или ракеты, в зависимости от возможностей. Это, это понтонка, которую они бросили. Ее навести можно за несколько часов, в зависимости от скорости реки и от ширины и подхода, в том числе, по берегам за несколько часов понтонную переправу инженерные войска наладят вопрос в точности попадания наших снарядов мы видели как четыре хаймерса м31 четыре дырки ну буквально рядом друг с другом по одному из мостов через семь совершили то есть мы это, это очень хорошая точность «Хаймерс» ракета м31 она отработает по мосту, но она может мост не разрушить, вот как и не разрушила по большому счету мост через 7 но одной ракеты достаточно, чтобы вскрыть мост понтонный, то есть понтонную переправу одной ракеты она попадает однозначно, мы видели, то есть там плюс-минус полметра попадает точно, естественно понтонная сцепка, разрывается вместе удара, а дальше она просто сплавляется по реке, называется. Где-то чуть ниже по эти части понтона будут болтаться, пока их э, крестьяне не разрежут на металлолом. Ну, вот примерно так. Могут опять поставить понтону. То есть, ну, каждый день по понтонной переправе минусовать их просто. Она просто закончится у них, эти понтонки. Их не так много, как кажется. То есть, э, войска, которые занимаются этим вопросом, во-первых, они немногочисленные, во-вторых, все-таки возиться с понтонами это довольно-таки тяжело.